Приветствую вас на третьем занятии, посвященном разработке с использованием команды BPM. Вот. На предыдущих занятиях мы рассмотрели создание простого проекта команда Spring Boot. Дальше мы добавили в него немножко экшена, добавили подпроцесс, добавили обработку событий. Вот. Что нам предстоит сделать сегодня? Сегодня мы сделаем следующее. Мы попробуем использовать сложные объекты в процессе, выполним сериализацию, десериализацию этих объектов. Также мы посмотрим, как использовать команду HTTP Connector, команда Spin, вот, как они подключаются, как они используются, что нам необходимо с собой взять, либо подготовить заранее. То есть традиционно это компьютер с правами администратора, Java JDK, 8 версии старше, команда Modeler и любая Java IDE, среда разработки. Я рекомендую лично использовать JetBrains, IntelliJ IDE, вот, разработки компании JetBrains. Материалы с прошлого занятия доступны вот по этим ссылкам на GitHub. Они лежат в проекте Commanda Battle. Ветка 1 это занятие 1, соответственно ветка 2 это занятие 2, exercise 2, извиняюсь, тут опечатка в презентации. И весь актуальный код, он лежит в ветке мастер проекта. Также на YouTube доступны видео и доступны статьи в блоге, которые представляют собой, по сути, ссылку на это видео. В дальнейшем мы опубликуем в нашем блоге, конечно, наиболее развернутые, эти статьи в более развернутом виде. Вот, приведем примеры кода и текстом опишем наиболее интересные моменты. Итак, каким образом будем развивать проект? Во-первых, мы попробуем наших воинов. Мы помним, что у нас были воины в виде обычной коллекции со значением true, false, булевым значением. Каждый элемент коллекции представлял свое булевое значение. Мы преобразуем этот элемент в сложный объект. Назовем его, к примеру, varchar, следуя нашей традиции. Этот объект мы будем сериализовывать и десериализовывать с той целью, чтобы поместить его в контекст процесса. Что такое сериализация? Надеюсь, все помнят, да? Сериализация – это преобразование. Допустим, у нас есть Java-приложение, есть какой-то объект, какая-то сущность, которую нам необходимо передать по сети в другое приложение. И сериализация – это процедура, превращающая наш объект в байт-код. Команда сериализация также позволяет, используя команду Spin, позволяет объект преобразовать не в байт-код, а в JSON, либо в XML, сохранить в переменных процесса. Я напомню, что в команде есть ряд типов данных. Да? Есть примитивные типы данных, они названы примитивными, но на самом деле с точки зрения Java это не примитивы, а сложные объекты. Это boolean, это string, это double и integer. Вот. С точки зрения BPM-движка это примитивы. И когда у вас сохраняется состояние процесса, состояние ваших переменных в базу, под каждый из этих типов данных отведено отдельное поле. Вот. Для стринга, к сожалению, размер ограничен 4000 символов. Вот, поэтому предположим, что у вас есть какой-то большой объект, вы хотите его сохранить, либо этот объект сложный, обладает каким-то значительным количеством свойств, вам необходимо его сериализовать и сохранить как блоб. Вот. Для этого, опять же, отведено отдельное поле в базе. И когда вы будете ваш объект сериализовывать, у вас есть два пути. Вы можете либо использовать сериализацию по умолчанию, сохранить этот объект в байт-код как есть, либо использовать Spin для сериализации, сохранить его либо как JSON, либо как XML. Какие здесь у нас могут быть подводные камни? Во-первых, начнем с того, что не рекомендуется целиком помещать ваш бизнес-контекст в контекст процесса, в базу. Лучшей практикой считается в контекст процесса помещать только те данные, которые используются для принятия решений в процессе, либо для связывания данных с бизнес-сущностью. Например, у вас есть заявление на выдачу кредита, которое обладает какими-то определенными атрибутами. Часть этих атрибутов, как, допустим, идентификатор заемщика, сумма кредита, срок желаемый, они необходимы для принятия решения. Окей, вы помещаете это в процесс.
Также в процесс вы должны поместить некий внешний ключ, да, например, номер заявления, который позволит связать конкретный экземпляр процесса с конкретной бизнес-сущностью в базе вашей заявления. Вот. И именно эти данные следует поместить в процесс. Помещать же какие-то избыточные данные, которые которые у нас не используются для принятия решений, например, там какие-то фотографии, вложенные документы, категорически не рекомендуется. Это антипаттерн, это плохой подход. Вот. И использовать это следует только в том случае, если, допустим, команда у вас выступает в роли некой интеграционной прослойки между системами. То есть вы должны данные по заявлению забрать из одной системы, сохранить куда-то. Тогда да, окей, вы можете использовать, погружать в контекст процесса целиком ваш объект. Но в иных случаях рекомендуется все-таки ограничиться именно теми атрибутами, теми полями, которые нужны для принятия решений. Вот. Какие функции будет иметь наше приложение? Прежде всего, это взаимодействие с HTTP с REST-сервисом, используя HTTP-коннектор. Для сериализации, десериализации и маппинга нашего объекта в Pojo будет использоваться команда spin. Нам необходимо добавить некоторые зависимости в файл pom.xml нашего проекта. Это зависимости коннекторы и зависимости команда spin. По коннектору никаких подводных камней нет. Добавляете команда connector core и команда connector connectors all. Что касается спина, здесь есть некий pitfall, да, подводный камень. Необходимо добавить обязательно команда spin core. Необходимо добавить команда engine plugin spin, если вы хотите мапить Pojo в JSON, plain old Java object, либо в XML. Дальше вам необходимо добавить класс под названием команда spin data formats. Здесь вы можете пойти двумя путями. В документации об этом не пишут, к сожалению. Вы можете либо добавить команда spin data format all. Это зависимость, библиотека, которая содержит в себе как JSON, так и XML. Вот. И в этом случае вы неизбежно можете столкнуться с проблемами при сериализации. Допустим, у вас есть некие property, вы получаете из удаленной системы, и вы хотите их игнорировать. Традиционно для Джексона, который используется в спине, это property JSON ignore, либо JSON ignore properties, если мы ставим на класс. Если правильно понимаю, правильно помню, так называется. Эти properties в случае использования команды spin data format all не будут работать. Поэтому я бы все-таки рекомендовал, если вы хотите использовать только JSON, добавлять только зависимость добавлять эти зависимости по раздельности. Команда spin data format JSON Jackson и, соответственно, логично зависимость для XML. Что нам предстоит сделать? Итак, подключить зависимости, создать domain класс нашего warrior и реализовать взаимодействие с REST-сервисом и выполнить сериализацию объекта. После этого мы запустим наш процесс, посмотрим, как происходит подготовка к битве и посмотрим, как выглядят сериализованные объекты. Поехали. Необходимо добавить зависимости. Дадим ссылку на команду BOM. Dependencies. Окей. Версия 7.12. Обязательно нужно указать правильную версию команды. И дальше добавим зависимости для спина и для команды коннектора. HTTP коннектор. Я просто скопирую и вставлю из другого проекта. Вы же можете взять это все из GitHub. Вот смотрим, какие у нас зависимости появились. Команда Connect Core, команда Connect Connectors All, команда Spin Core, команда Spin Data Format JSON Jackson. Помним, что только нам один тип формата нужен. И с команда Engine Plugin Spin. Дальше давайте создадим сущность, которую мы будем использовать для хранения наших данных. Я сделаю все в упрощенном формате, не буду использовать никаких DTO, сервисов, прочего. Domain назовем package.
И создадим здесь класс Warrior. Класс должен имплементировать интерфейс Realizable. Окей. Так, какие мы свойства дадим нашему классу? Давайте прежде всего это будет имя. Private string name. Пусть будет у него титул. Отлично. Title. Его количество HP. Integer. Статус. Живой, мертвый. Boolean. Is alive. Назовем этот атрибут. И необходимо дать нам также указать переменную, которая будет отвечать за общую, в принципе, для всех сериализуемых объектов. Private static final long serial version UID 1L. Отлично. Давайте сгенерим конструктор. И здесь давайте я немного подробнее расскажу. То есть, что приходит первым на ум? Да, сгенерить конструктор, который будет сразу же создавать класс, заполняя все необходимые нам атрибуты. Это повлечет за собой определенную проблему. Проблема эта будет связана с некорректной сериализацией объекта и с невозможностью его десериализовать. В документации об этом не написано, но есть workaround. Создать объект с пустым конструктором. Select known. Ок. Все, создали. Дальше давайте создадим геттеры, сеттеры. Окей, готово. И приступим к наполнению нашего объекта данными. Для того, чтобы создать сгенерировать необходимых сущностей воинов, я буду использовать Faker.js. Спасибо нашим разработчикам. Этот Faker.js обернут в REST API. И он генерит, мы запрашиваем у него, посылаем к нему get-запрос такого вот формата, указывая в query string необходимые нам параметры nameFind, nameJobTitle. Давайте просто title попробуем показать. Может быть, это будет что-то поинтереснее. Да, прекрасно. Property random number. И локаль пусть будет турецкая. Never mind, как говорится. Добавим этот URL, чтобы не писать в коде в property. Мы помним, как это делается, как эти property у нас вызываются. Для генерации сущности будем опять использовать класс PrepareToBattle. Добавим сюда private string URL. Value у него будет просто URL из property. Вот. Теперь начнем создавать, соответственно, Сделаем отдельный метод, private метод, приватный, который будет создавать нам воинов. На входе у него не будет ничего, на выходе у него будет готовый воин. Прекрасно. Как нам наполнить наш класс данными? Нам необходимо вызвать HTTP коннектор. Делается это следующим образом. HTTP коннектор равно HTTP create request. Дальше нам необходимо установить различные параметры. Что нам необходимо по умолчанию для того, чтобы послать запрос? Необходим, конечно же, нам метод, который мы будем использовать. HTTP request. Обратите внимание, чтобы импортировался корректный package, корректная зависимость. Давайте просто request равно HTTP connector create request.
неправильно мы проинициализировали наш коннектор. Необходимо это сделать правильно вот так вот. Connectors get connector http connector.id. Готово. Так, давайте создадим сразу же нашего воина. Value равно... И давайте мы это будем делать не через сеттеры, геттеры. Так, что нам необходимо, чтобы послать запрос? Прежде всего, нам необходим тип метода. setRequestParameter, URL. И передадим переменную URL. Конечно, вы можете использовать некий билдер для того, чтобы сразу же сконструировать нужный запрос. Здесь можно для HTTP коннектора сделать, есть, насколько помню, необходимые методы. Сейчас мы их поищем. Create request, get ID, execute to string. Create request, а здесь... Да, можно сразу же указать тип запроса get, указать, наверное, необходимо URL также, да? Да, давайте в сокращенном виде все это сделаем. URL. Также можно задать здесь необходимые хедеры. Можно сделать это либо вот таким образом, либо если вы хотите какие-то хедеры передать, необходимо создать нам map. Назовем его headers. Равно new hash map. Соответственно, у нас будет этот хэшмэп, string. Дальше мы в headers. Так, что-то ему не нравится. Map. Давайте вот так сделаем. String. Headers put. Ну, предположим, у нас REST-сервис потребляет content type только application JSON. Content type. Application. В предыдущих видео, кому-то для начинающих, мы рассматривали вызов HTTP коннектора через JavaScript. Вот. Через использование коннектора, заглушку, когда мы создавали Service Task, указывали там типа имплементации коннектора и прописывали все эти параметры. Вот. По сути, этот способ, то, что я демонстрирую, это аналогично тому, что мы делали раньше в модулере, только с использованием Java кода. Дальше. Нам необходимо исполнить наш запрос. HTTP response метод вернет нам request. HTTP response. Опять убеждаемся, что правильно выбран response. Request. Execute. И необходимо получить тело этого ответа. Окей. Давайте переименуем. Небольшая печаточка. Что нам возвращает объект response? Он возвращает нам две важные вещи. Даже три. Это хедеры. Это статус код. В нашем случае мы должны проверять, что статус код 200. Давайте сейчас же создадим variable. Variable
warrior равно new warrior. Пустого создадим. Return warrior. Дальше. Если у нас запрос отрабатывает успешно, мы эти данные помещаем в наш объект. На выходе у нас такой будет JSON, и нам его необходимо как-то распарсить. Да? Что можно с этим сделать? Здесь нам на помощь придет команда spin. Вызывается он следующим образом. Мы берем, нам необходимо проимпортировать в наш класс кое-какой пакет. Называется он вот таким вот образом. Команда spin, JSON, spin, JSON node. Spin, JSON node. Назовем node. Давайте, не знаю, body. Какое наше название может быть? Пусть будет node просто, да. Равно JSON. Либо spin JSON, либо просто JSON. И мы возвращаем сюда response. Необходимо проимпортировать опять же. Response. GetResponse. Этот метод вернет нам тело запросов в формате с типом данных string. Дальше нам необходимо, мы получили с помощью спина узел, который представляет собой вот такой вот объект JSON. Нам необходимо property этого объекта проимпортировать в соответствующие классы, соответствующие property нашего класса. Как это делается? Давайте вызовем нашего warrior и будем использовать методы setName, node, prop. Помним, как коряво тут property называется, name, find name. И видим, что он возвращает spin JSON node. Соответственно, мы знаем, что это property представляет собой string, и вызываем метод string_value. Таким же образом мы работаем с его тайтлом. setTitle, node, prop. И давайте скопируем name title. Прекрасно. String value. Warrior. Set HP. За HP у нас будет ответственен просто переменная random number. Node. Prop. Random number. String value. Нет, пардон, у нас тут цифра. Integer. Давайте попробуем посмотреть. Нет, это у нас все-таки string. Да, давайте тогда попробуем сделать вот таким образом. Integer. Переведем его к типу integer. Warrior. setAlive. Ну, разумеется, он должен у нас быть живым. True. Boolean is alive. Не забываем закрыть запрос. Response close. И займемся генерацией. Мы помним, что здесь мы задавали ранее в предыдущем проекте numCopies. Ну, сейчас мы просто сгенерим новый ArrayList.
А дальше наполним его необходимыми данными. For int I равно нулю, I плюс меньше либо равно max warriors. И добавим нового warrior в каждый из элементов массива, элементов нашей коллекции. Army, add. Да, не забываем тип поменять. У нас army уже не boolean, а warrior. Add create warrior. Окей. Давайте добавим пару штрихов, чтобы наш класс работал корректно. Так, я вижу, что мы забыли к нашему запросу прикрепить хедеры. Request. Это делается с помощью метода setRequestParameter. Что делает этот метод? Если вы откроете, посмотрите наши старые ролики или откроете Camunda Modeler и посмотрите такую имплементацию сервис таска как HTTP коннектор, вы можете найти там настройки коннектора. В качестве параметров вы можете задать здесь URL, задать метод, задать headers. Либо вы можете сделать абсолютно то же самое в коде, используя метод setRequestParameters. В данном случае, используя этот метод, мы сейчас зададим для нашего коннектора заголовки. Окей. Так, что нам еще нужно сделать? Для наглядности предлагаю добавить в модели бизнес-процесса пользовательскую задачу Send to Battle. Эта задача, она позволит нам, в ней не будет никаких форм пользовательских, не будет никакой логики, она просто нужна нам для того, чтобы в процессе появился некий wait state, содержимое процесса, включая его переменные, было записано в базу. Мы могли открыть кокпит и посмотреть, каким образом наши данные сериализовались в процессе. Запустим процессное приложение. Немного подождем запуска. Окей. Демо. Переходим в task-list и запускаем процесс. Укажем число воинов, необходимое нам. Integer, пусть их будет 5. Видим, что пошли запросы к HTTP коннектору. 67 вражеских воинов, наших всего 5. Печалька. И давайте проверим переменную send to battle, как она у нас будет выглядеть теперь. Перейдем в кокпит. И обратите внимание, что у нас переменная army уже приобрела тип не ArrayList, как ранее, тип объект приобрела. Также ArrayList, можем посмотреть его содержимое.
Вот как он выглядит десериализованным. И вот что он себе представляет в десериализованном виде. То есть генерировалось какое-то число воинов в виде JSON. Как я уже, наверное, ранее говорил, так подобная сериализация может нести в себе некие подводные камни. Еще раз повторюсь, что если вы будете сохранять базу объекты в таком виде, вы теряете возможность обратиться к ним, используя функционал JDBC, либо функционал запросов базы. То есть для того, чтобы десериализовать, вам необходимо будет иметь команду под рукой. Поэтому мы рассмотрим второй вариант сериализации. Это сериализация с использованием команды spin. Как она выглядит? Нам необходимо будет добавить специальный объект. Сейчас мы найдем примерчик. Где у нас производится сериализация и добавление переменной. Перед тем, как сохранить переменную процесса, мы должны будем вызвать объект variables object value. Object value. Сериализовывать будем переменную army. Serialization data format. В качестве формата сериализации мы, естественно, укажем application JSON и create. Мы можем не указывать формат сериализации, но можем воспользоваться специальным параметром в application YAML. Этот параметр, он позволяет нам задать формат сериализации по умолчанию. И называется он следующим образом. Serialization, Default Serialization Format. Команда BPM полностью это выглядит вот так вот. Команда BPM, Default Serialization Format, Application JSON. Это избавит вас от необходимости специальным образом задавать вот этот вот формат. Дальше давайте запишем все это в типизированную переменную. Object value. Пусть назовем это army JSON. Окей. И сохраним армию, сериализованную в JSON, в одноименную переменную процесса. Set variable JSON army JSON army JSON. Запускаем и пробуем стартовать процесс сначала. Заходим в команда TaskList. И стартуем процесс. Varors, integer, пусть будет 3. Посмотрим состояние экземпляра процесса. И видим, что у нас есть сейчас две переменных. Одна это переменная army. Она сериализована в формате Java по умолчанию.
Вот как она выглядит в виде байт-кода. Десериализованная выглядит вот так вот. И теперь посмотрим, как выглядит у нас класс, сериализованный при помощи команды spin. Serialization Data Format Application JSON. Видим, что даже сериализованная переменная приобрела у нас достаточно читаемый вид. Десериализованная выглядит, в принципе, аналогичным образом. Что хотелось бы упомянуть напоследок. Последний интересный момент, друзья, о котором хотелось бы упомянуть. Как было бы здорово, да, если бы... Мы помним, что мы, получая объект в формате JSON, мы его разбирали с помощью команды spin, довольно хитрый там маршрут использовали, nodeprop, там string value, либо boolean value. А как было бы здорово, если бы мы этот объект взяли и собственноручно смапили бы в красивый plain old Java object. Каким образом можем это сделать? Давайте попробуем сделать это с помощью возможности плагина команды spin. Прежде всего, нам необходимо сделать корректное описание для нашего класса. Мы понимаем, что нам могут лишние property приходить, и мы должны их игнорировать. Достигается это с помощью сновки обычной аннотации JSON ignore properties. Указываем ignore unknown. Ignore unknown true. Прекрасно. И еще один важный момент. Мы видим, что у нас наименование наших properties не совпадает с тем, что у нас в JSON. То есть вместо name у нас там name.findName, вместо title nameTitle и так далее. И лечится это с помощью аннотации Jackson, снижая JSON alias. Окей. Задаем правильный синоним nameTitle. JSON alias nameTitle. И HP это у нас random number. JSON alias random number. Теперь нам необходимо набросать код, который позволит нам корректным образом смапить сущности. Каким образом мы можем это сделать? Just a moment. Давайте вернемся к классу Warrior. Классу Prepare to Battle, извините. И закомментируем вот этот вот ручной разбор с помощью spin JSON node. Создадим пустого кастомера, даже пусть не пустой, пусть просто мы проинициализируем переменную. Warrior. Ладно, пусть будет пустой. Окей. Но new warrior. Теперь, если ответ у нас успешен, мы вызываем такой вот метод. Warrior равно JSON. В этот JSON мы помещаем response, getResponse и используем метод map2 warrior класс. Давайте попробуем опять перезапустить процессное приложение
и посмотреть, как у нас пройдет маппинг переменных с использованием плагина Communda Spin. В этом случае мы уже будем не разбирать приходящий к нам JSON вручную, а будем напрямую маппить атрибуты входящего JSON в атрибуты объекта. Переходим в task-лист. Демо. Стартуем процесс. Warriors. Integer 3. Опять видим, что у нас сгенерилось 30 против 3. Появился новый экземпляр процесса, и посмотрим, как прошла сериализация. Да, и убеждаемся, что сериализация прошла, маппинг прошел у нас, не сериализация, все правильно, а маппинг. Маппинг прошел у нас корректно, появилась такая же сущность, ну, единственное, только live null. Можно это исправить, вернув warriors, это live true. Итак, друзья, мы рассмотрели на нашем занятии, каким образом мы можем использовать Communda Spin и Communda HTTP Connector в наших Java Beans, Java делегатном коде, каким образом мы можем сериализовывать объекты в бизнес-процесс, почему сериализация с использованием Communda Spin она более предпочтительная, чем сериализация через байт-код, и посмотрели, каким образом осуществляется маппинг объектов. На следующих занятиях мы рассмотрим, каким образом мы можем осуществлять запись бизнес-сущностей в базу, работать с базой данных, а также попробуем сделать, чтобы наши воины при сражении наших воинов учитывались их характеристики, в частности hit points. Всем спасибо, до встречи на следующих занятиях.